Добрый день, с вами художественная школа Imperia Picture. Сегодня я покажу вам, как нарисовать камин маркерами. А если вас интересует тема рисования, то внизу по ссылочке в описании вы найдете множество других онлайн-курсов и наше заочное обучение. Заходите и обучайтесь вместе с нашей художественной школой. Но мы начинаем. Рисуем прямоугольник. Ниже рисуем еще один прямоугольник, такой более узкий. Ну, в принципе, это и есть наш камин. Старайтесь нарисовать его по центру максимально. Теперь в нашем большом прямоугольнике рисуем выемку. 2 вертикальные линии и верхнюю такую дугообразную. Далее рисуем еще одну дугообразную линию сверху. И отделяем верхнюю часть камина вот таким вот узким прямоугольником. Далее теперь разделяем наш камин на кирпичики горизонтальными линиями примерно одной ширины. Вот как-то так. Снизу их соединяем. Теперь внутри в камине у нас будет огонь. Ну, он такой более декоративный. Делаем пламя огня. Прорисовываем. Прекрасно. Внутри в камине с нижней стороны делаем дровницу. Ну, это отверстие такое для дров или дровницу. Ну и теперь рисуем дрова. Треугольник с закругленным краем. Ну, вы представляете, да? То есть есть бревно, оно как цилиндр. Его разбивают на 4 части и получаем треугольник по 90 градусам и закругленную третью часть. Теперь рисуем кочергу и лопатку с правой стороны, которые стоят на камине. По желанию можете рисовать, а можете не рисовать. Я думаю, что если их не будет, тоже будет хорошо. Ну, если вы хотите упростить себе жизнь. Далее над самим камином мы рисуем вертикальные такие кирпичи. У меня получилось по 4 штуки с каждой стороны. Даже не по 4, 3, 3 и 1 по центру, да, вот как-то так. Ну и теперь мы разделяем сами кирпичики в шахматном порядке. Сначала разделили одну полосочку, потом в шахматном порядке ставите такие же вертикальные палочки. Так, под огнем делаем почаще кирпичики, то есть они немножко по-другому лежат. Ну и в принципе практически все с рисунком мы закончили. Буквально сверху нам нужно будет еще сделать, не знаю, как называется, труба, дымоотвод, наверное, дымоход. Ну и теперь точно все. Берем черный линер и начинаем аккуратненько обводить наше изображение. Прям вот вдоль всех линий, которые мы нарисовали. Каждый кирпичик будем отдельно обводить. Работаем постепенно сверху вниз, ну а там как вам удобно. Главное обвести все наши линии простого карандаша. Но пока я занимаюсь обводочкой, я как всегда зову вас к нам на заочное обучение. Если вам нравится рисовать, если вы любите это делать, то самое время сделать ваше любимое дело профессией. Ну и, конечно же, лучше всего начать с нашей художественной школы Imperia Picture и получить дополнительное образование в области изобразительного искусства. Мы работаем в Краснодаре. У нас есть уже 7 филиалов в этом городе. Наша программа утверждена Министерством образования Российской Федерации, и по ней мы как раз-таки и обучаемся на заочном обучении. Пробные бесплатные 7 дней вы можете получить, перейдя по ссылочке в описании под видео или вбив в любом поисковике Яндекс или Google Imperia Picture онлайн или Imperia Picture заочное обучение, и найдете там нашу программу, все подробности, и как раз таки именно на этом сайте вы можете и зарегистрироваться на бесплатные пробные 7 дней, посмотреть, что и как у нас выглядит. Кстати говоря, у нас есть такие ученики, которые за бесплатные 7 дней проходят 1 класс. Да-да, имейте в виду. То есть, если вы настроены серьезно и хотите хорошенечко поработать, то добро пожаловать. Все домашние задания проверяю лично я, даю вам обратную связь, мы их доделываем, пока я работу не приму. Как только работа принимается, вы переходите к следующему уроку и так далее, пока вы не закончите нашу художественную школу.
Так, ну что, тем временем я уже практически справилась. Камин обвела, теперь нам нужно обвести огонь и бревнышки, которые у нас лежат в камине. Все это проходим, обводим. Угу. Ну и в принципе все. Вычищаем работу, убираем весь простой карандаш. Все хорошенечко чистим. Пластиком стираем. Ну и готовимся к работе в цвете. Итак, берем маркеры. У меня это 93 цвет. Этим цветом я прохожу полностью все кирпичи. Именно кирпичи, то есть верхнюю часть, дымоход я не трогаю. Кирпичики с одной стороны. Можно взять широкий наконечник, потому что так будет быстрее. Провести самые такие широкие места. Угу. Широкие места. Так. И те, которые поближе, уже можно более тонким наконечником пройти. В общем, делаем хорошую заливочку. Угу. Замечательно. Ну и теперь нам с вами нужно сделать разного цвета кирпичи. Вот у меня 94 цвет, это более темный. И в хаотичном порядке я заливаю кирпичики. Не обязательно делать так же, как у меня. Старайтесь, чтобы просто одного цвета кирпичи не соприкасались друг с другом. Ну, не считая 93 цвета. Имеется в виду вот эти вставки, темные вставки. И проходим, заливаем кирпичики. Даже уже сейчас, посмотрите, как сразу наш камин преобразился, да? Сразу такой стал естественный. Ну и проходим кирпичики. Вот еще буквально парочку. Думаю, достаточно. 92 цвет. Это тоже темно-коричневый, но немножко другого оттенка. Я бы сказала, что он более темный. Между кирпичами вертикальными заливаем промежутки. Делаем хорошие заливочки. Аккуратненько. Угу. Да, еще немножко. Так, ну и с правой стороны. Ну, буквально чуть-чуть. Так, ну я думаю, что в принципе практически все. 93-м цветом прошла бревна, а 92-м прохожу все за бревнами. То есть бревна сами светлые, а между ними и там внутри в глубине все темное 92-м цветом. Огонь. Я взяла ярко-желтый цвет, такой, знаете, даже немножко салатовым. Чуть этим цветом сделала рефлекс на кирпичике. 44-й уже такой более желтый, рыжий цвет. Им проходим нижнюю часть огня и огонь по бокам. Но огонь дает нам свет. 31 цвет. Им проходим оставшуюся часть вокруг огня. И там буквально между пламем добавляем. Угу. Замечательно. 92-м цветом делаем темную тень в очаге. Ну и плавненько 31-м размываем, чтобы был плавный переход. Видите, как сразу плавно все размывается. ВГ2. Это серый цвет, теплый, такой коричневатый. Им заливаем дымоход. Далее ВГ3 более темным цветом делаем такую дугообразную линию и нижнюю часть затемняем, оставляя свет сверху. Хорошо. Ну и последний ВГ8 цвет, это такой темно-серый. Им проходим лопатку, кочергу. Ну, добавляем немножко теней на кирпичи. Прям вот я между кирпичами делаю такие горизонтальные полоски. ВГ8 он немножко высветлится и даст нам небольшой такой оттенок на кирпичах. Объем, я бы сказала. Уголки затемняем. И все кирпичики прошли горизонтально. Ну и в принципе все, с заливкой мы закончили. Теперь берем черный линер и начинаем дорабатывать наше изображение. Аккуратно проходим и выделяем в кочергу с лопаткой. Корректируем кирпичики.
Ну и после этого мы берем белую ручку и доделываем финальные штрихи. На каждом кирпиче с правой стороны я делаю такую вот, знаете, Г-образную линию горизонтальную, потом немножко вниз вертикальную, что дает объем кирпичам и показывает нам свет. Замечательно. Также белой ручкой добавляем блеск на кочергу с лопатой, на дымоход, добавляем также точки, мои любимые, в самых темных местах. В общем, делаем наше изображение завершенным, декоративным и более интересным. Ну что, вот в принципе все. Вот такой замечательный камин у нас сегодня с вами получился. Подписываем работу и присылаем мне в Instagram Imperia Picture Online. Ну, я прощаюсь с вами. До свидания, друзья. До новых встреч. Рисуйте вместе с нами. Не забывайте ставить лайки, писать хорошие, добрые комментарии и приходить к нам на заочное обучение. Всем пока!